Лариса Рябіна, волонтер громадського руху, дай шанс допомога безпритульним тваринам Слов'янська. До тимчасового притулку тварин, розташованого на території КТП, вона приходить майже щодня. Разом з ініціаторкою волонтерської групи Оленою Бойко та ще кількома десятками однодумців. Жінка відшукує кошти на їжу, ліки та матеріали для нових вольєрів для собак. А втім, головне, чого прагнуть активісти, знайти хазяїв для безпритульних писаків і не допустити збільшення їх чисельності у клітках КТП. Приезжает много людей, помогает э, крупа, кости, э, всякие продукты питания. Но это больше как исключение. Кто-то узнал, услышал, привезли. Но э, хотелось бы, чтобы это была бы система. Прийти почесать за ушком, это тоже для собаки бездомной, которая сидит целый день в этой клетке, извините, в своих фекалиях, это для нее ну, большое дело. она мабуть, очень благодарна за тані даже більше ждуть ні єдині. кажеться ждуть людей, які готові ними погулять, поіграти, поцілувати і погладити. Приїхав відвідати бездомних тварин та допомогти волонтерам. І Михайло Соколов, великий любитель собак і хазяїн двох гончих біглів, що отримали чимало нагород на всеукраїнських виставках тварин. Собачник упевнений, умови, в яких перебувають собаки без хатьки, негативно впливають перш за все на психологічний стан тварин. Вадим Михайлович пообещал приехать на КТП, посмотреть условия содержания собак. Наши предложения были следующие. Для того, чтобы как-то решить проблему, животных нужно стерилизовать. И стерилизовать нужно не только животных, содержащихся на КТП и бродячих, а стерилизовать нужно домашних животных. Если это не заводчики очень много, вы понимаете, 2-3 раза в год собака, кошка рожает. Эти щенки никому не нужны. Мы готовы на паритетных началах заключить договор с любой ветклиникой. Половина суммы на стерилизацию будет собираться волонтерским путем, то есть пожертвованиями и так далее. Половина желательно, чтобы происходило это за счет бюджета. За счет бюджета желательно было бы построить вольеры. Потому что физически, да, нам могут помочь. Мы можем собрать определенную сумму. Но это дело власти, это государственное дело. Нужно обязательно вести запрет на травлю животных, на жестокое обращение с животными. То есть усыпление тоже должно быть гуманными способами. Нужно обязательно вести уроки доброты в школе, на уроках биологии, природоведения, окружающей среды. То, что заложено деткам изначально, оно даст свои ростки. Это культура поведения. это отношение, гуманное гуманне к животным, потому что это братья наши меньшие. спільними зусиллями та з миру по ниці волонтерам вдалося відшукати кошти на ремонт приміщення для стерилізації безпритульних тварин. Наразі в ній перебувають прищеплені цуценята. Віднайти кошти на обладнання та ліки для проведення операцій для активістів. Велика проблема за допомогою. Ініціативна група звернулася до міського голови Вадима Ляха. Ну, собака, будучи щенком. Когда ее любили, кормили и выкидывается на улицу, это ну, психологический стресс для собаки. И чем это закончится, будет эта собака, грубо говоря, агрессивная к, к, мстить людям, либо просто обидеться уйдет в себя. Вот, э, А дальше, далі все может розвернутися раз гораздо хуже, якщо какая-нибудь ліса или животное укусит, собака будет носителем бешенства. Міський голова прийняв до уваги усі пропозиції волонтерів і пообіцяв розглянути їх найближчим часом. Наразі активісти руху дай шанс продовжують допомагати безпритульним тваринам і відшукують відчайдушних і активних помічників. А ще благають не зносити тварин під стіни КТП, а навпаки, розбирати собак під свою опіку. Жителі города Славянска должны относиться ну, к животным, домашним, бродячим, более толерантно и гуманно. Не бросать их на произвол и желательно, чтобы они ну, не приводили сюда вот так называемый пункт временного содержания животных, ну, своих любимцев, а тех жителей города Славянского и района, у которых, ну по каким-то причинам нету этих животных, мы приглашаем прийти на КТП и, ну выбрать себе щенков. В Славянске больше 100 тысяч населения. Собак на временной передержке около 50. Ну, люди, давайте будем все вместе дадим им дом, потому что это очень важно. Щеночков вы видели, они все такие классные, они такие замечательные, они только ждут, они вам отдадут всю душу, они отдадут свою любовь. Поэтому, пожалуйста, если мы совместными решениями найдем путь к проблеме, в Славянске будет намного легче жить.